Приветствую, друзья! Возвращаемся в Dragon Age Inquisition. Хочу посмотреть, сколько там осталось у нас. Угу, все ясненько. Ну и давайте продолжим. Продолжим здесь наши жалкие попытки заработать какое-то влияние при дворе. Так, Каллен, может быть, ты что-нибудь скажешь? Ну, Inquisitor, did you need something? Что-нибудь нужно? The sooner we track down this infiltrator, the better. Хорошо, не буду отвлекать вас, командор. Отнесите скандальный секрет Лилиане. Да я-то как бы... вы чё? Да ну нафиг! Вы это видите, да? Оф. Ну это жесть. Вдова. Позже? Хорошо. Расположение двора все еще низковато, да, видимо, для меня? Так, я хочу все же здесь осмотреться. Возможно, побеседовать с Жози. Где Жози? Здравствуй, Жози. Джозефин! О, Джозефин! Инквизитор, please allow me to present to you my younger sister, Ивет Габриэла Монтелье. Еще одна леди Монтелье. There can never be too many Lady Montpelier's in Thedas, can there? Inquisitor, I've heard so much about you, but not as much as I want. Josephine writes, but she never tells me anything. Is it true you found the Red Templars sacrificing heretics and drinking blood from mages' veins? Yvette! Everyone in Antiva City is saying so. Is it true? Чистейшая правда. Oh, it was awful. Mage bones everywhere, practically a carpet of skulls over a river of blood. Ew. Ow, awful. Разузнаем. Кого ты поддержал? Расскажите мне про Жозефину. Как проходит вечер? Enjoying the ball? I see many of. The dancing is so dull, your worship, but the Empress's gallery is magnificent. Yvette. Sorry, Josie. Прости, Джоси. Пожалуйста, продолжай, Жозефин. Go on, Josephine. Cafe Royal must be empty. So many of the Empire's finest are in attendance. They've noticed the Empress paying you special attention, but they don't quite know how to take advantage of it yet. This uncertainty won't last long, I'm afraid. Хорошо, счастливо. I'll see you later. Поговорить с Лилианой, да, значит? Ну давайте пойдем поговорим с Лилианой. Блин, не нравится вот это вот, что нельзя прям взять и растолкать их тупо. Вестибюль. Пройдемте в вестибюль, поговорим с Лилианой наедине. Я так понимаю, что Лилиана в некотором смысле будет нам выторговывать влияние за секреты. He points the finger at Ambassador Briala. The ambassador is up to something, but she can't be our focus. The best place to strike at Celine is from her side. Empress Celine is fascinated by mysticism, foreseeing the future, speaking with the dead, that sort of rubbish. She has an occult advisor. An apostate who charmed the Empress and key members of the court, as if by magic. I've had dealings with her in the past. She is ruthless and capable of anything. Маг-отступник при дворе? How can Celine openly keep an apostate in the Imperial Court? The Imperial Court has always had an official position for a mage. Before now, it was little better than court jester. Vivian was the first to turn that appointment into a source of real political power. When the circles rebelled, technically every mage became an apostate. The word lost much of its strength. Так, в этом стоит разобраться. That sounds exactly like the person we're looking for. She's worth investigating. Can't be sure of anything here. Both leads point toward the guest wing. It's a promising place to start. I'll coordinate with our spies to see if I can find anything better. I will be in the ballroom if you need me. Окей. А я в вестибюле останусь? Ой, я в вестибюле, все. Ну, давайте осмотрим вестибюль.
Я здесь уже был. Черт побери. Я реально здесь уже был. Вот здесь герцог стоял. В большую больную залу больше не пойду. Я вернулся назад. Так, Кассандра. О, потанцуем, может? I don't suppose you'd like to dance, Lady Cassandra. Now, this is hardly the time. We're here to find a killer, not dance. Ах, не теряй бдительность тогда. We don't know where the enemy is hiding. I'll be watching for trouble. Она вся такая напряженная. Мне кажется, ей просто нужно расслабиться. Немножечко расслабиться. Дворянин, давай поговорим с тобой еще раз. В прошлый раз ты ничего интересного не сказал. Может быть, в этот? И в этот ты нас тоже баловать не собираешься. Понятненько. Тут можно было подслушать. Праздный шепот. О, полезненько, отлично. И чё, и вот мне так, как бы, вот интересно, и что, мне так периодически возвращаться сюда, вот к этому месту и подслушивать, что ли? А, к счастью, оно исчезло, ну слава богу. Давайте пройдем в гостевое крыло. Похоже на Кассандру. О, бог ты мой, гостевое крыло. Так, у, зал трофеев. Я бы сходил бы в зал трофеев-то. Странная морда у императора. Шепчущий эльф. We are not serving drinks. Order someone else. Послушайте разговор между слугами. Как вас подслушать? О. Так. The package is in the guest wing. Пакет. The one of the garden. Statuette. Так, бабоньки, сейчас мы узнаем, о чем в этом шептались. О, боже мой, сколько тут... Солос? А, ну да, я же взял с собой. Солос в эльфинаже местном. Так, ладно, тут зал героев. Давайте сначала, раз я здесь сюда вошел в первую очередь, то здесь и осмотримся. Естественно, заперто. А если пойти вниз? О, так. Опа. Монет, найденные капризы. В людскую. Требуется ключ от людской. Понятненько. Ладно. Тогда начнем здесь осматриваться и поговорим с Солосом в шапочке. I do adore the heady blend of power, intrigue, danger, and sex that permeates these events. Здесь хорошо. You seem more comfortable with a grand Orlesian ball than I'd have expected. I have seen countless such displays in my journeys in the Fae. The powerful have always been the same. Only the costumes change. Справедливо. I'll be back. And well. I'll be back. Interesting. Еще одно местечко для подслушивания. Шепот. I had no idea. Я и не знал. Такой, ничего себе. Вот это поворот. Открыть. Ой. My lord Inquisitor. May we have a word? It is very important. The Empress has sent us with a message for you. Как я пойму, что это правда? Не стоит выказывать недоверие. Я только что говорил с ней. Хорошо, рад услышать весть от нее. I am always honored to hear from Her Majesty. Oh, she is the honored one, Inquisitor. Empress Celine is eager to assist the Herald of Andraste in his holy endeavor.
She will pledge her full support to the Inquisition as soon as the usurper Gaspar is defeated. Этого недостаточно. I need an alliance, not a conditional promise. Her Majesty believes in the Inquisition. She is determined to show her support. And she will do so. She is Andraste's faithful servant. She will outmaneuver Gaspar. There can be no doubt. But we have taken Мне еще выбрать нужно будет. Please, enjoy the masquerade, Inquisitor. Судя по всему, мне еще и нужно будет выбрать, Гаспар или Императрица. И вообще не факт, что они действительно от Императрицы были. Как у них тут все запущено. Так, ты кто такая? Inquisitor, are you enjoying the ball? This is your first presentation at court, is it not? I am Lady Marcellette, court historian to Her Imperial Majesty. Историк, каковы ваши обязанности? What exactly does a court historian do? I am responsible for the historical records of the court. I maintain our library and record all official proceedings. Вы записываете события бала? Are you here to chronicle the events of the evening for posterity? Oh, yes! This is a momentous occasion. The first meeting between the Grand Duke and Her Majesty since the war began. Even if, maker forbid, the talks should fail, it is an important moment in the history of the Empire. Mm-hmm. Возможно, этим можно будет как-то воспользоваться. Высматривайте подозрительных эльфийских слуг. Ну давай, шепчущие. А чё, кровяка? Не получил передачу. Nobody's come out of there all night. I'll tell Briella we have a situation. Найдите цилиндрическую печать, спрятанную в гостевом крыле. Interesting. О, что-то было. Вот туда, там, снаружи, понятненько. This way is closed. Please, воспользуйтесь главным входом в зал. Понятненько. Так, давайте сюда. Тут что-то спрятано. Цилиндрическая... О, цилиндрическая печать. Well, well. What's this? Разведка в Халамширале. Зацепки. Клара, служанка с кухни, вошла в крыло прислуги по главной лестнице. Вернон вошел в крыло прислуги из зала. Софи вошла в крыло прислуги из зала. Так, Бриала, нам срочно нужна помощь. Что-то пошло не так. О, боже мой. Сколько дофига всего. Так, это Зимний дворец, насколько я понимаю. Рай для шантажиста. Это что-то непонятненько как-то. Стоп. А что за квесты? А, понятно. Спистящие. Внутренние земли. Берендрусина. Квесты в ближайшее окружение. Эмпирус Делеон. А что за Эмпирус Делеон? Кровавик. А, Эмпирус Делеон. Вечно я путаю с Валрою его почему-то. Ой, поищите в большой библиотеке информацию советницы Селины по оккультизму. Поищите агентов Бриалы. Ну давайте попытаемся. Пока все очень непонятненько. Так, давайте выйдем вот сюда вот. Потому что во всей остальной местности здешней я уже побывал, в общем-то, насколько я могу судить. Поэтому пойдем в гостевой сад. Барт играет. Вот ты. Скажи мне что-нибудь. Частная беседа. Интересно, интересно. А место для подслушивания частной беседы тут есть? О, Дориан. Привет. This is all so familiar. I half expect my mother to materialize from the crowd and criticize my manners. Спасибо, что ты здесь. I appreciate that you are willing to come here. And expose myself to all this exquisite finery and exotic wines? Such hardship.
Not everyone's likely to be friendly. That's all I meant. It's true. You'd think I smelled of cabbages the way they wrinkle their noses. It's of no concern, but thank you. Что, смотримся? Обязательно. А что ты тут видишь такое? Тут что-то есть, что ли? О, а вот и место для подслушивания. Waste of time. Пустая трата времени. Окей. Так, еще раз можно? Нельзя. Ладно, может быть потом. А это означает просто, что и с этой стороны есть такие места для подслушивания. Вон, я его даже вижу уже. You must be mistaken. No, I'm quite certain it was blood on the tiles. If they're playing the game, they're not doing it very well. You don't leave evidence if you play to win. With Gaspard and that elf woman here, the only one playing to win is Celine. Еще раз подслушать. You only say that because you fancy the Empress is set up a state. It sickens me to think of the chaos those Maleficarum are causing across the Empire. Even you cannot deny that the Templars abandon the faithful in their darkest hour. How can you condone that? They are the ones who should be brought to heel, if you ask me. If you ask me. Хоть какая-то добыча, слушайте, ну первая добыча такая. Мех феника, зашибись. Балуйте, ну балуйте прям. Так, давайте попробуем вскрыть вот эту комнатку. Нужно 3 статуэтки Гал. У меня ровно 0. Так, ладно, с Дорином разобрались. Ну, все, надо, значит, сюда проходить. А что за место? Кстати говоря, на верхний уровень. Так, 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 так. А на нижнем что? Угу, на нижнем пока непонятно, что. Но мне нужно... Совершенно точно на верхней. О, вот так вот даже. Я думал, это вход, окей. Так даже забавней. Может принести пользу, но постарайтесь не отлучаться надолго. Ваше отсутствие будет замечено, расположение двора ухудшится. Ух ты как! Статуэтка Галы и что-то спрятано. Скандальные секретики. Ой-ой, расположение уже снижается. Обратно. Вот так и будем, видать. Туда и сюда бегать. Большая библиотека. Потянуть к ней. И дверь открылась. Чудесно. Ух ты ж, ё-моё, это все библиотека. Расположение двора снижается тем временем. Не, ну нельзя так себя дамажить, конечно. Надо аккуратнее спускаться. Такие дамаги ничем хорошим не закончатся. Так. Давайте здесь пробежимся. Фух, тут офигища. Вообще дофигища. Стоп, а я таким образом же... А, нет. А, нет, это просто добыча. Ни больше, ни меньше. Так, вернемся, потому что расположение двора опять-таки уже снижается. Интересно, насколько сильно оно может снизиться. О, 34, так. Ну-ка, обратно 35 оно станет, интересно. Потому что если я его сейчас потерял раз и навсегда,
то это фигово. 3400. А здесь есть что посмотреть? О, можно еще раз подслушать. Давайте подслушаем. Может, он со временем восстанавливается? Хочется верить. Знаете ли. Just gossip. Просто сплетни. Так, а вот эта штука, которая тут... Maker, I hope not. Угу, а здесь нельзя сейчас прям... Вот прям сейчас тут нельзя подслушать. Слушайте, ну расположение двора не это, не возвращается ко мне. Так что надо действовать действительно аккуратненько. Как только на единичку снится, сразу бежать обратно. Мне неохота много терять расположение двора. Хотя, я говорю, не удивлюсь, если там будет какой-нибудь, короче, квест, который мне сразу бах, сотню такой. Расположение. Полностью расположение мне вернет. Средний рельсианский мозг. Так, а вот это уже интересно. Завесный огонь. Завесный огонь — это определенно необычно. И куда мне с завесным огнем? Блин, тут просто какая-то добыча. Что-то с положением двора уже 32. О, что-то спрятано. Тайную переписку. 33 расположение двора. О! О, вот он я где. Отлично. Вот это замечательно. Так, это сундук мне показывает. Здесь, в этой комнатке, я побывал. Вот в этой комнатке я что-то сейчас обнаружу. Маленькие скандальные секретики. Стоп, а что здесь такое? А, я не все взял просто. Так, ладно, но пока еще все равно непонятно. Что за завесный... Нафига завесный огонь мне выдавать? Очень непонятно. Давайте вернемся. 32, да уж, маловато, конечно, маловато. Уже троечку расположения потерял. Что-то где-то шастаю. Угу, надо вот тут дверь открыть все же, судя по всему. О! Да не нужна одна статуэтка. Цепки. Трупаки, чё? Ну да, трупаки. О, надо вернуться в больный зал. Давайте вернемся. Как тут все запутано-то, а? Все вот эти дворцовые интриги. Будь они прокляты. Еще закрыт, ну конечно. Ну давайте вернемся в бальный зал. Well, well. Ага. What have we here? Это, наверное, как раз. Да. Delivered from the grasp of the Fade by the hand of blessed Andraste herself. What could bring such an exalted creature here to the Imperial Court, I wonder? Do even you know? Загадка. You may never know. Courtly intrigues and all that. Such intrigues obscure much. But not all. Morrigan. I am Morrigan. Some call me advisor to Empress Selene on matters of the arcane. You
have been very busy this evening, hunting in every dark corner of the palace. Perhaps you and I hunt the same prey. Хороший вопрос. I don't know. Do we? You are being coy. I'm being careful. Not unwise, here of all places. Allow me to speak first, then. Recently I found and killed an unwelcome guest within these very halls. An agent of Tevinter. So I offer you this, Inquisitor. A key found on the Tevinter's body. Mm-hmm. Where it leads, I cannot say. Yet, if Celine is in danger, I cannot leave her side long enough to search. You can. Разузнаешь. You left Celine alone. Is that wise? I must return to her anon, but she is safe enough for the moment. 'Twould be a great fool who strikes at her in public in front of all her court and the Imperial Guard. А почему вы защищаете? What's your interest in protecting Empress Celine? Are you her bodyguard? Do I seem a bodyguard to you? If anything were to happen to Celine, eyes would turn first to her occult advisor, even if they knew otherwise. There are sharks in the water, and I will not fall prey to them. Not now, not ever. Why did you kill the agent? You might have had useful information. I would not have slain the man on sight had he not attacked me first. Why? Undoubtedly, I caught him in an illicit act. I did not know from whence he came until after the battle, and regret only that I could not capture him alive. What intentions the Imperium has here, I suspect you know far better than I. Mm-hmm. Я знаю, откуда он дверь. Бриала's people are whispering about disappearances in the servants' quarters. This key may lead there. The ambassador does have eyes and ears everywhere, does she not? Proceed with caution, Inquisitor. Enemies abound, and not all of them aligned with Tevinter. What comes next will be most exciting. Назревает что-то очень интересное. И куда меня теперь отправляют? В людскую, да? Подождите, но я же шел как бы в бальный зал. Быть может, здесь сейчас что-то происходит? А может, ничего не происходит? Опять же, можно попытаться поподслушивать. Пособирать их грязненькие секретики. Поприветствуйте фрейлину императрицы. Поговорите с послом Бриалой. О, видите, не зря. Леди Флёр, наверное, фрейлина. To what do we owe this honor? We will be happy to assist you if we can. Her Imperial Majesty is unfortunately occupied at present. До свидания. Until next time, Inquisitor. Do take care. Enjoy the masquerade. Близняшки, что ли, не понимаю. Посол Бриала. You must be Inquisitor Kadash. I've heard stories. You haven't dazzled the court this evening. But at least you've avoided embarrassing yourself. Well done. What brings you to me? Могу я спросить о переговорах? I want to know more about the peace talks. What can you tell me about Celine and Gaspard? Gaspard is a warmonger. He served in the war against Ferelden and fought a dozen skirmishes on the Navarran border. He's a simple man. Simple men aren't hard to manipulate. Celine is the voice of reason in the Empire, but reason is cautious. Reason looks for compromise. Reason doesn't choose radical change, however sorely it may be needed. Ну ладно, назад. Хочу узнать о вас побольше. I had a question about you, Briala. I'm an elf, Inquisitor. That should tell you everything you need to know about my life. I'm good at what I do. That's all that matters. I will help my people, no matter the cost. Mm-hmm.
Вы с Селиной были любовницами? I've been told you were romantically involved with the Empress. I didn't take you for a gossip monger, Inquisitor. I suppose your spies have already briefed you, so there's no point in pretending. Yes, Selina and I were lovers once, but we've gone our separate ways now. What's your story? How is an elf invited to the Empress's ball as an ambassador? Empress Selina and I have history. There was a time when I put my spies at her disposal. She knows my qualifications. We had a falling out. Now we are negotiating to determine whether I return to her side in the war. Это поразительно честно. I'm surprised you'd admit that, considering the circumstances. I know it's incriminating. Few harbor more resentment against Selene than I. But if she died after inviting me here, the court would certainly pin her death on me. An elf assassinating the Empress? Alienage is across Orlais. Across all Thedas would be purged. That cannot happen. Mm-hmm. А что делать-то? Ну ладно, давайте поговорим позже. We'll speak more later, Ambassador. Another time, Inquisitor. Миссия завершена. Mm-hmm. Прекрасно, леди Флёр и посол. С ним мы поговорили. Лилиана, сдать тебе, что ли? Я не понимаю, я ей сдаю эти секреты или нет? Что они сбрасываются на ноль, я не понимаю. Вас интересует Everyone needs a hobby. Besides, you can learn a great deal about a person from their clothing. Gold and jewels on a dancing slipper. A slipper is easily lost and finds itself in the dust and dirt. She is unconcerned with the possibility of losing the shoe or soiling it. A vulgar display of wealth. But Lady Cambien's family has recently lost most of its holdings. They have their title, but little else. So, how did Cambien acquire such a grand shoe, hmm? What has she done? Who has she bedded? These are all useful questions, no? Mm-hmm. У меня кое-что есть. I found this out. I'm not sure of its value. Very interesting. It may not help our investigation, but we can put it to use. A little more dirt like this, and we might have some leverage in the court. Так. If you find more, let me know. Хорошо, поговорим позже. Ну-ка, повысится ли влияние мое? Be on your guard. I always am. Опа, расположение двора 50. Найс. Так, а вот теперь ты со мной заговоришь? До встречи, хорошо. Хорошо. Ну, то есть, конечно, плохо, но хорошо. Еще что ли пойти подслушивать? Или еще обыскать ту местность с библиотекой? Так, Кассандра, где тут можно было подслушивать? Что я понимаю, что меня там направляют в людскую и все дела, но... Нет, красного круга нету. Здесь нету. Так, я могу пойти вот сюда. Здесь можно подслушать? Нет. Хочу сначала осмотреться немножечко. Так, вот сюда. Подожди, по-моему, сюда я вообще не ходил. Точно, точно. Так, не понял, а где? О, прямо вот тут вот. Подслушаем маленечко. Какая самобытная архитектура стоит, такой рассматривает стенку. Чуть повесили бы, что ли. Отнесите скандальные секреты. Герцог Жермен. Well, well, the Inquisitor. Here as a guest of my nephew, no less. Are curious. Mm-hmm. Вы что-то заметили?
Have you noticed anything strange this evening? My niece Florian hasn't spoken to me all evening. That's not like her. Племянница Флориан весь вечер не разговаривает. I didn't know the Grand Duke was your nephew. Расположен двор опять. Father's eldest boy. Always a difficult child, Gaspar. Never listened, never did what he was told. He was raised a prince. All his life we told him he would be emperor. It was his destiny, his duty. What else should he do with his life if not fight for his destiny? What can you tell me about the Civil War? А что? Что там с войной? You've come to the wrong man. It's war. It is brutal and terrible and sometimes necessary. There's nothing more to say. Ну, хорошего вам вечера. Another time, my lord. А я заработал чуть-чуточку расположения при дворе. Стоп, вассал совета Геральдов. Филипп should have returned hours ago, dallying with some serving girl while I deal with Gaspar's vitriol. А чем вам насолю, Филипп Балован? Awfully selfish of this Philippe, running off to play and leaving you with all the work. I've half a mind to inform the Dowager. That would teach him to shirk his duties to roll some elven maid. Tonight of all nights, leaving me to convey Gaspar's death threats to the council. Wonderful timing, Philippe. Thank you for listening. Расположение двора 15. You are too kind, Inquisitor. Стоило только, знаете, поддакнуть, как сразу при дворе уже такой бабах и 65 расположения. Найс! Библиотекарь, ты мне что-нибудь еще расскажешь интересненького? Разузнать. Про события бала я, по-моему, уже спрашивал. Ага, все. Понятненько, понятненько. Тут кто-нибудь есть еще разговорчивый? Ну, стражник этот не хочет со мной говорить. Красных радиусов не видать. Подслушивать нечего, плохо. Так. Внутренний двор теперь. Вот. Нет, стоп, подожди, а как туда пройти-то? А, вот же. Барт, играй. Так, неподслушабельное местечко. Тут нужно 3 статуэтки гал. Слишком дофига. Ну-ка, может, сейчас со мной заговоришь? О! Я за то, чтобы остановить их храмовников. Я не хотел им мешать. Магов надо остановить, я согласен. Давайте, фрага, скажем. Если я правильно понял, вы поддерживаете рабов-мейджеров. У нас уже Gentlemen. Завербован агент. Окей, почему бы нет, на самом деле. Ну-ка, а еще раз можно поговорить? Угу, все понятно. Я просто надеялся на расположение при дворе, но завербованный агент, это, в общем-то, тоже на самом деле неплохо. Так, здесь вот точка для подслушивания есть. Опа, и можно подслушать. Скукота. Окей, ничего интересного. Стоп! Брошенные монетки. И за это мне дают расположение при дворе, за то, что я бросаю монетки туда. А за то, что я с ногами туда влез, мне, по идее, должны были бы снизить так-то, по большому счету. Но нет, не снижают же. Так, вот это странно. Ну да, сюда ведет след из кровища. Тут ничего. Там тоже ничего. Здесь у нас библиотека. И очень... Ух ты. Так, это интересно. Меня интересует вот завесный огонь. Куда с ним можно пройти? Опа. Так, в правильной последовательности, очевидно, нужно зажечь.
Угу. Синяя последовательность, правильно. Красная неправильно. Так. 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 Теперь попробуем ЖТКЛ первый. ЖТКЛ второй. И Флориан. Но сначала вернемся. Вот это интересно. Вот это уже интересный момент. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Сейчас мы куда-то попадем. Мне кажется, даже может быть... может сначала в людскую сходить? Давайте сначала в людскую сходим. Что в ней же что-то должно будет обнаружиться. Или, по крайней мере, например, тот факт, что мне туда не нужно было идти. Но давайте, наверное, этим займемся уже в следующей серии. А на этом я данную завершаю. Огромное спасибо за внимание и до свидания.